Здорово, братва, с вами, как всегда, Влад, вы на канале Computer Assembly. Сегодня будем обозревать механическую клавиатуру от бренда First Player. Мне этот бренд пришелся по душе, потому что я очень много своих сборок собрал в их корпусах. И они мне очень нравятся по соотношению цена и качество. Потому что за минимальные деньги вы можете купить себе классный корпус со стеклом, с интересной RGB подсветкой, с классным дизайном, с вертухами. В общем, такой наряженный комплект за минимальные деньги. И здесь у нас появилась новая клавиатура именно от бренда First Player на рынке Украины, России, думаю, вообще всего СНГ. Вообще First Player выпускает разные игровые девайсы, но они по чуть-чуть до нас доходят и хочется делать на них обзор. Почему выбрал эту клавиатуру? Во-первых, нету видеообзора русскоязычного на нее абсолютно никакого. Во-вторых, ее стоимость. Она стоит $50. Механическая клавиатура за $50, за 1350 гривен или 3700 рублей. В моем понимании, конечно, механика должна стоить около $100. Это с нормальных комплектующих, с нормальной пластмассы, классными свечами, различными интересными функциями для гейминга, потому что механическая клавиатура больше подходит для настоящего геймера. И сегодня мы будем делать на нее обзор, распакуем, посмотрим, потрогаем, поклацаем, сравним по звуку с другой механической клавиатурой и с похожими свечами. Да и в целом сделаем нормальный, интересный обзор на этот девайс, потому что, повторюсь, нету обзоров на клавиатуру First Player MK3 FireOS RGB. Если вы хотите поиграть во что-то кроме Warzone и PUBG, то рекомендую вам покупать игры в моем личном магазине Assembly Games. Здесь есть все новинки и хиты по очень низким ценам. В разделе ключей вы можете купить лицензионные игры в несколько раз дешевле, чем в Steam, с рандомом или без. В разделе с аккаунтами крутые тайтлы вообще стоят по 10-20 рублей. А если вы не знаете во что поиграть, то можете испытать свою удачу в рандомных кейсах. Там всегда выпадают игры, которые стоят дороже, чем сам кейс. И самое важное, вы получаете от меня подарок за любую покупку в моем магазине. Добавляйте себе в закладки магазин Assembly Games и затаривайтесь играми только там, сэкономив кучу денег. Ссылка будет в описании под видео. В комплекте поставки идет мануал, он уже, кстати, на украинском языке. Здесь расписаны все варианты переключения RGB подсветки, да и вообще использования клавиши FN, потому что здесь они дополнительно, видите, используются для нажатия. Мануальчик один, дальше вот такой пакетик с ключами и со свечами. Давайте сейчас все посмотрим, покажу. Тут два ключа идет. Первый ключ, который пластмассовый. Он служит для того, чтобы снять сами наши клавиши. В принципе, вот так вот это служит. Такой вариант. Так они их снимаются с помощью этого ключика. Ну, видите, отдельно стоящие можно, в принципе, снять и так. Сами эти клавиши, капкейки, не знаю, как правильно их называть, выполнены из ABS пластика. Достаточно качественный, хороший пластик. Он полностью матовый. Следы на нем никаких не остаются. Так он, в принципе, выглядит сам по себе. На ощущение, в принципе, очень приятный и неплохой. И дополнительно второй ключик, который служит для того, чтобы снимать сами свечи, которые у нас здесь идут. Свечи идут в комплекте еще дополнительно. Это у нас Opton Red. Здесь Opton Red свеча с конструкцией скелетон. Вроде бы долговечные свечи, служат до 50 миллионов нажатий. Я их сравню с Opton Blue, у меня клавиатура как раз Opton Blue. И в принципе говорят, что Opton Blue хуже, потому что типа они выходят из строя. У меня уже клавиатурка там больше полугода, даже 7 месяцев. И у меня пока все отлично. Opton Red хвалится больше отзывов к тому, что они долговечнее и работают отлично. Но тем не менее это все нужно проверять временем. Клавиатура у меня в принципе пару дней, и есть польза преимущество Opton Red, я это уже скажу чуть-чуть в дальнейшем или в выводах уже. 5 у нас как раз свечей идет в комплекте. И на самой клавиатуре, давайте сейчас уже перейдем к ней. Первое, конечно, впечатление, когда ты ее берешь, эту клавиатуру, даже я сказал бы не впечатление, а ощущение, это ее вес. Она весит килограмм. Полноценный килограмм, хотя вот в сравнении с той моей, она более-менее, конечно, поменьше. Она там полкилограмма весит, но у нее тоже много железа. И она весит полкилограмма, здесь килограмм. В принципе, такого особенного, что сразу бросается в глаза, нету. Стандартного размера она идет на 104 клавиши с RGB подсветкой. Все подсветочки я вам покажу.
покажу. Есть дополнительные клавиши меню через FN. Это у нас от F1 до F12 мультимедиа клавиши используются. Обычный стандартный набор мультимедиа клавиш. Ну и потом дополнительно у нас есть игровой режим, где мы можем заблокировать клавишу Windows. И у нас есть режим смены подсветок. Тоже вам покажу. Здесь тоже интересные варианты смены подсветки. Потому что в других вариантах я не видел, когда можно менять именно сам. Выбираете вы, допустим, какой-то режим определенный, там волна, и меняете эти цвета. Тоже очень интересно. Ну и по скорости тоже, по яркости, там все можно поклацать. Еще раз повторюсь, что очень приятные на ощупь. И повторюсь еще раз, конечно, постоянно повторяюсь, они не оставляют никаких следов. Вот я ней пару дней пользовался. Вы видите, в принципе, там и пивасик выпивал, и чипсы хавал. Но тем не менее, я вот ее легенько тряпочкой протер, и вообще ничего нету. Все отлично. В принципе, что у нее относят к игровой версии? Да? Во-первых, это широкие шрифты, как и слева, так и справа достаточно широкие шрифты. Дальше длинный пробел. Стабилизатор на нем тоже отрабатывает нормально, потому что он установлен по краям. И в принципе нажимается, видите, очень хорошо. По звуку. Хотя звук я сейчас сравню, я положу клавиатуру, мы сравним уже более детально по звуку, я вам все покажу. Что хотелось сразу бы отметить, я в принципе это покажу, когда буду включать подсветку. Я увидел, что несколько людей, там человека 3-4 на достаточно популярных сайтах спрашивали, есть ли подсветка здесь украинских букв, ну или русских букв. Нет, здесь русские буквы, они нарисованы белым. Видите, они просто белым нарисованы, а уже английские, они идут с подсветкой. То есть подсветка не подсвечивает русскоязычную раскладку никак. То есть они просто нарисованы здесь белым. А сама подсветочка вот только под этими клавишами. Тоже интересный, видите, такой современный шрифт на каждой клавише, именно английский шрифт, такой космический. И в целом, что дальше по клавиатурке? Здесь есть кабель, он 1,8 метра длиной. Этот кабель, он выполнен достаточно толстый и в тканевой оплетке. Есть вот фиксатор, если вам сильно длинный этот кабель, вы можете его зафиксировать. Я, в принципе, ним никогда не пользуюсь. И ферритовое кольцо есть. И сам коннектор позолоченный USB-A идет. Сама клавиатура это с несколькими защитами идет. Здесь защита есть от водонепроницаемая, потому что водоотталкивающая защита, не знаю как правильно, не водоотталкивающая, водонепроницаемая. Здесь установлена металлическая алюминиевая пластинка, видите, и с самими свечами. Так что если вы что-то пролили, вы аккуратненько можете это вылить обратно и все. И она в принципе будет работать отлично. Здесь, кстати, используется нормальная технология, это Full NCRO, когда вы можете нажимать несколько клавиш, и они все будут срабатывание отрабатывать. Здесь полноценно вы можете на все клавиши одновременно нажать, и они будут учитываться в компьютере как нажатие. То есть у вас нету никаких там, вы, допустим, 5 или 6 клавиш можете зажать, и у вас какая-то не сработает. Нет, здесь каждая клавиша, и вы можете их все одновременно нажать, они полностью все срабатывают. Так же самое здесь, кстати, предустановлено Hot Swap, когда вы можете менять другие свечи. Не только, допустим, если у вас вышли свечи Opton Red, хотя я не знаю, зачем даже такая функция, потому что они реально, может быть, я не знаю, конечно, как используются, все индивидуально, может вы гасите по клавиатуре с дубинки, и они потом вылетают. Но тем не менее, 5 штук хватит с головой надолго, в принципе, эта клавиатура. Спустя, допустим, года 3-4 вы в любом случае уже будете, может, менять какую-то новую, или вообще останетесь на ней, не знаю. В целом, еще раз повторюсь, металл здесь это вот эта вот пластина, которая вот она идет. Дальше это идет пластик. Пластик, такой скользкий пластик, хотя вот видите, он тоже перфорированный, но достаточно скользкий, не маркий. Идет на ножках, здесь две ножки фиксирующие, ножки прорезиненные и еще дополнительные резинки, чтобы она не ездила. Сама клавиатура лежит на столе четко и, видите, даже ножки закрыли, я ее пихнул, но она не двинулась. Ножки закрываются, она не двигается. В целом выглядит стандартный, у нее дизайн, ничего такого особенного. И вот именно впечатлил только ее вес, он очень тяжелый. Как для клавиатуры у нее все есть. Давайте поклацаем, сравним, послушаем.
И сейчас по шуму я вам покажу с этой стороны Opton Red, с этой стороны Opton Blue, насколько тише работают. Вот спустя 2 дня игры на этой клавиатуре я понял, что она очень тихая. Ну, не очень, но процентов на 50 она тише, чем работает, чем клавиатура со свечами Opton Blue. Здесь у меня вы видите Opton Blue, а здесь у нас Opton Red идет, красная. Давайте так даже оставлю, чтобы было бы понятнее. И вот начинаем с Enter. В целом, конечно, очень ощутимая разница по звуку. Может быть, как-то влияет сама конструкция свечей, это скелетон. Хотя они более-менее одинаковые, то есть и Opton Blue, и Opton Red. Но, тем не менее, по звуку, конечно, вот выиграет красная. И RGB-шная часть видео нашего, самая интересная. Кстати, по размерам. Вы видите, я, конечно, люблю клавиатуры, которые без нумпада, чтобы они были более-менее компактные, потому что у меня вот ограничено пространство. Тут уже и ноут постоянно стоит, который используется. Я его, кстати, скоро заменю, будет компет стоять второй, чтобы захват делать хорошо. Ну, игровая поверхность моя уже почти под самый комп заехала, но в целом хватает места здесь в ней, но я больше люблю, конечно, компактные. Ну, и эта клавиатурка хватает, и мне комфортно здесь в ней, в принципе, будет играть. И игрался я пару дней, все меня устраивало. Сейчас я вам подскажу по подсветке. Отключу поверхность, чтобы вам не мешало, и в принципе вы полностью видели саму клавиатуру. Сейчас переливается она, я вам покажу режим, как можно переключать на клавиатуре, и потом параллельно покажу режим на компе, когда с софтинки вы можете каждый, любой этот режим, любую клавишу настроить под себя, то есть кастомно, абсолютно все, любой цвет, любой уровень там свечения, любую скорость свечения, то есть каждая клавиша по отдельности может разно быть. Так что кастомизация здесь полная в этой клавиатурке. Сейчас параллельно, в принципе, вам покажу по всей подсветке, как она переключается. Выглядит она на камеру, видите, достаточно ярко светит, но в целом, вот в темном в комнате мне приятно, то есть мягенько она светится. Как раз сами капкейки расположены близко друг к другу, и я не вижу это свечение, оно не просвечивает так мне. В принципе, очень даже неплохо все светится. Очень симпатично. Достаточно яркая она. Я же повторюсь, на камере она больше яркая, но а вот в жизни она вот такая мягкая. Просто вот я вижу разные клавиши. Но тут нужно смотреть режимы. Режимы вы меняете с помощью клавиши FN. Во-первых, FN и Win. Вы можете блокировать кнопочку Win, и у вас это будет игровой режим. Вы, чтобы не зацепить его, мало ли вам тут лечь нужно или гранатку кинуть, клавиша Win рядом. Она блокируется. FN и от F1 до F12 мультимедиа клавиши все используетесь. И сами клавиши, вот, кстати, тоже забегу наперед, сейчас я вам покажу. Я, наверное, все-таки сейчас включу больше один цвет, какое-то свечение, вот, допустим, красный. И здесь явно видно, и то, что ребята писали, спрашивали, что есть ли подсветка на русской раскладке. Вот, ее нету, ребята. Видите, она не подсвечивается. Светятся только вот сами буквы английские. И все. Но русскую сейчас, в принципе, камера плохо передает, но мне их видно абсолютно. Они белые и достаточно ярко бело напечатаны. Это прям, просто не напечатанные. Это не какая-то не лазерная гравировка, ничего. Просто напечатанные. Но их видно, абсолютно видно. Эти клавиши. Дальше по подсветке вы здесь меняете FN и Inst. Это меняет разные варианты подсветки. Сейчас мы попробуем с вами. То есть одна вот такая томно переливается. Дальше вторая переливается. Третья у нас полоса. Четвертая у нас волна. Пятое у нас тоже переливание, видите, так слева направо наискосок идет. Шестое это у нас от нажатия такое круговое, видите, типа камень в воду. Седьмое это вот просто хаотичное расположение каждой клавиши и свечения.
Ну и 8, да, мы перешли обратно на такое свечение. И дальше вы можете менять цвета, то есть помимо вот этих разноцветных вариаций, допустим, давайте волну, да, сделаем, вы можете цвет менять любой. FN и Del нажимать. FN и Del меняет разные варианты цветов. Дальше здесь вверх-вниз стрелочками вы можете регулировать яркость на 3 позиции. 1, 2, 3. Вот так вот самое тускло, средний и ярко. Все. Три варианта яркости. И 3 варианта скорости. Вот сейчас максимальная, мне кажется, скорость идет. Да. И можно средний и медленней. Или еще можно даже не 3. А, нет. Ну, в принципе, медленно, да, сейчас. Быстрее. Еще быстрее. Блин, я даже запутался. Так, вы еще быстрее, да, наверное, 4. Нет, наверное, вот 3 или 4 варианта скорости здесь есть. 4 варианта скорости. Так же самое вы можете поменять на ней... Ой, не то нажимаю. Поменять на ней, выключить подсветку, если вам не нужна. То есть FN и Print Screen. И вы полностью ее выключаете, и вам нету. FN, Print Screen, вы включили подсветку. Нужно ее еще выставить. Вы включать подсветку не обратно FN Print Screen, а FN Ins, чтобы выбрать режим, и тогда она уже подсвечивается. В целом, ну, по подсветке все здесь отлично, светится интересно, русские буквы видно, но они не светятся. Капкейки сами размещены очень близко друг к другу, что сами свечи не бросаются в глаза. Вот мне бывало, когда вот именно эти свечи светят сильно в глаза, когда очень большое между ними расстояние, и это просвечивается. В целом светится отлично. И софтинку вы устанавливаете один от First Play Keyboard MK3 RGB. Вот такая софтинка, в которой есть 3 профайла. Вы можете изменять эти профайлы, сделать макросы на какие-то клавиши. Свечение. Выбираете варианты свечения, и вы видите, как раз цветом обозначено, какой цвет может быть на каждой клавише. Вы можете вот или рандом color выбрать, или какой-то специфический на каждую клавишу отдельно. Плюс вы здесь меняете разные варианты. Сейчас вот змейка идет, неон. То есть тут можно перечислять. Реакция, видать, от нажатия они идут. От реакции, волна, wave. Полностью просто свечение, fix on они. Разноцветное свечение. Переливание они идут. Флэш, flash away. Вспышка, наверное, при нажатии. То есть, видите, когда я выбираю, именно те, которые при нажатии, они тут на картинку нажимаешь, не работают. Ну, это все от нажатия, нужно проверять. Rainbow, Rip какой-то, Ripless, тоже от нажатия. Разноцветные, Shadow какая-то от нажатия. И Game Mode, то есть подсветка именно ваших клавиш, с которыми вы работаете. Тоже, кстати, очень прикольно. Я так несколько вариантов делал себе и играл. Вы 3 профайла себе сохраняете. Здесь кастомно полностью все настраиваете. Абсолютно все. На каждую клавишу разный свой цвет. В выводах хочется больше отметить плюсы и минусы. Хотя откровенных минусов я в клавиатуре в этой не увидел. В 50 баксов она имеет вообще классный набор функционала. Это, во-первых, она полноразмерная здесь. Кому устраивает, кому нужен дополнительный цифровой блок, numpad он есть. 104 клавиши здесь полноценных. Используются свечи Opton Red, долговечные 50 миллионов нажатия. В принципе, как и Opton Blue, но в сравнении, вот в моем сравнении, я сейчас стараюсь сравнивать разные свечи, эти клавиатуры оставлять с разными свечами и попробовать на них играть, смотреть, какие лучшие, качественнее вообще, какие отрабатывают, какие там могут быть какие-то мисклики делать. Это я все буду тестировать сейчас. У меня уже накопилось много клавиатур с разными свечами. И это я все проверяю. Чем понравились мне Opton Red, это тишиной. Тихо работает. На камеру не знаю, как оно правильно вам передало, но сам звук, он глухой. То есть, если в Opton Blue был такой звонкий, клацание, да, может быть, сам звук микрофона вам передал одинаковый, может быть, звук для вас. Но вот в реале, то звук Opton Blue, он аж клацает так сильно, резко клацает. Вот это клацание сложно убрать потом в фильтрах в OBS, когда вы, допустим, стримите и хотите играть, и заметно слышно, когда клацают эти клавиши. Здесь вот глухой звук, который легко
убирается, во-первых, в OBS с помощью фильтров, и во-вторых, вообще, в принципе, его не очень-то и слышно, он такой вот глухой звук самой этой механической клавиатуры. Да и в целом интересная подсветка в ней и вот полная кастомизация, которую вы можете сделать, это выставить себе любой вариант свечения и под него подстроить любой цвет. Это тоже классно, все делается с этой софтинки. В целом за $50 это очень и очень классная клавиатура, потому что я не видел других производителей, да, механических клавиатур, которые могут показать такого качества. Ну и в целом самое основное то, что она килограмм веса занимает, и в принципе с утречка можно нормально подкачаться, сделать зарядку с ней. Если вы прыгнули сразу за стол, поиграли, то параллельно можно этим заняться. Если у вас есть опыт использования такой клавиатуры, да, и вы просто перешли на этот обзор, поделитесь, пожалуйста, своими комментариями, своим отзывом, потому что те ребята, которые будут искать, им важно услышать честный отзыв. Я старался посмотреть отзывы, которые были на сайтах, там, на Розетка, на Hotline.ua, где она уже продается, потому что некоторые уже начинают задавать вопрос, спрашивать. Клавиатурка как бы популярная, на нее идет адекватная нормальная гарантия, и она стоит $50 своих. И там ребята вот задавали два вопроса, на которые я ответил. Касательно буквы, еще раз повторюсь, буквы не подсвечиваются. И второй момент — кастомизация и подсветка. То есть можно ли сделать разные цвета там в волне или там еще в каком-то варианте подсветки. Это все можно сделать. В целом вот такие-то обзоры. У меня выходят 3 обзора в неделю. Это одна сборка компьютера и 2 обзора различных игровых девайсов и игровой периферии. Так что подписывайтесь на канал. Если у вас есть какие-то вопросы, оставляйте их в комментарии. Я на каждый комментарий отвечаю. А в следующий раз мы протестим тоже интересный девайс, но от нового производителя.